пинг-понг! Это твой снайпер, да? Да. Но не снайпер твоего сердца. Ну, не сердце. Его снайпер это Люк. Да. Так у нас это локальный. Он уже нашел своего снайпера. Так, ну что, идем за грибами. Итак, господа мажор, начнем, наверное, с самого главного. Это система проведения мажора. И если говорить коротко об этом, недавно там ввели коэффициент Бухальц, как бы, да. До этого была просто швейцарская система. Но в идеале, как бы, да, у каждого игрока, у каждой команды, да, есть свое видение турнирной системы. Тебя устраивает швейцарка? Ну, то есть она тебе нравится? Ну, в принципе, да, потому что Best of 1 можно как и проиграть кому угодно, и можно пропереться и выиграть кого угодно, в принципе. Как Кубифайр, да? Да. А ты какую больше систему предпочитаешь? Ну, мне эта система больше нравится, чем когда групповые были. То есть ты считаешь, что вот 3BO1 это... Это лучше, чем группа, даже BO3, потому что может быть такой посев, что у тебя очень сильная команда в группе, и как бы ты ни играл, ты с трудом можешь выиграть. Ну, организаторы, да. Скажу тебе по большущему секрету, они стараются, наоборот, больше на зрелищность, чтобы было больше матчей, было больше контента. Но система остается в целом вся та же. 3 игры, и ты вышел, ты прошел. Вы готовы играть эти 3 игры? Конечно. До победного? Конечно. Хорошо, в таком случае такой вопрос. К примеру, вы выиграли эти 3 игры. Вам достается в плей-офф соперник. Какой самый неудобный соперник со стадии отборочных будет у вашей команды? Вот кто для вас будет самым неудобным? Именно неудобным. Готовы можете быть абсолютно к любой команде, любого уровня. Но я имею в виду во внутриигровом плане. С кем тяжелее всего? Я даже так и не скажу, не знаю. Ну, мы в Праге играли, я думаю, со всеми командами, которые находятся на этом чемпионате. И со всеми, на самом деле, по-разному, так и, в принципе, не выделишь каких-то неприятных соперников. То есть для вас без разницы, датчане, либо это просто европейская команда? Ну, в принципе, да. Ну, не знаешь, чего ждать, например, там, от китайских коллективов, потому что у них какой-то свой Counter-Strike, от американских тоже, то есть как СНГ, наверное, у китайцев Б на Инферно самая дырявая Б в мире, если ты не знал. Вот, непонятно. Ну, в общем, без разницы, на самом деле. Кто попадет, кто попадет. А ты как считаешь, кто для вас более неудобный? Ну, команд, которые играют от стрельбы, очень много. Такие как Норс, Фейзы. Они просто могут рашить, и если мы там психологически или тактически какой-то микрокосячок будет, они просто возьмут и покарают за это. А в тактическом плане, ну, мало какие команды могут с нами прям именно посоревноваться. То есть вы больше играете сейчас от меты, как и все остальные? Ну да, у нас... Что-то сверхъестественного вы не придумываете? У нас нету там индивидуальной игры в плане пойду и убью двоих там, куда захочу. Нет, так не делается. У нас все поэтапно, и поэтому что может нам помешать? Это только противомеры от другой команды, какая-то тактика, прям, которую мы либо не ожидали, либо что-то реально крутое. Итак, распорядок дня и, в принципе, что ты можешь рассказать об этом интересного, и не только интересного? Ну, на самом деле, ребята просыпаются каждый день почти одинаково, там, около 9 утра. Потом у них есть минут 30-40, чтобы там, умыться, собраться, позавтракать и быть уже у компьютеров. Там они начинают разминаться, это где-то занимает часик. То есть к 12 уже все окончательно готовы, все размялись. И потом мы собираемся, играем праки. У нас приблизительно 3 прака, потом у нас перерыв на 2 часа. Все активно общаются, разбирают. Есть иногда полчасика, чтобы покушать, и еще 3-4 прака, иногда бывает 5. Весь этот распорядок, вы его состыковывали вместе с игроками или вам снизошло сверху озарение, что нужно именно так? На самом деле мы к этому пришли путем попыток, и мы несколько буткемпов подряд пытались чуть по-разному подстраивать расписание, пытаться как-то ставить праки все подряд, там убирать индивидуальную разминку на попозже, на пораньше. Но в результате пришли к тому, что идеальный вариант — это когда ребята играют несколько карт, потом мы их разбираем активно, пока еще все не забылось, и потом опять играют праки, и уже позже вечером у них есть возможность там позаниматься спортом, еще чем-то заняться своими делами. Окей, во сколько отбой? У нас нет отбоя, то есть все четко понимают, что нужно встать в 9 утра, и они отвечают лично за свой результат в течение дня. И у тебя нет вариантов там сидеть до 5 утра, потому что ты банально не проснешься утром в нормальном состоянии.
И все уходят спать там, ну, не позже 2 часов. То есть работа идет строго на команду. Да, конечно. Всех это, в принципе, устраивает. Да, у ребят банально есть все, что им нужно, и у них есть достаточно времени там и в FPL поиграть иногда, и еще какие-то ретейки, миксы в целом. Кто Рандом. из топ-команд, из первой пятерки, которые сейчас есть на ХЛТВ, для вас является соперником, которого вы хотите выиграть на турнире больше всего? Да, не знаю, да нет таких команд. Мы хотим выиграть любой Ну как, соперник, типа, кто нам попадет. каждый кейсер должен мечтать выиграть Зевса. Не, мне больше нравится команда Астралис. Вот их, наверное, больше всего хотелось бы выиграть, потому что она считается лучшей командой в мире, и они на протяжении там долгого времени постоянно показывают результат, и очень редко меняют состав. Вы, кстати, с ними играли прак и даже выигрывали. Ну, да мы много кого на прак, в принципе, выиграем. Но говорят, праки не показатель, поэтому такое, не знаю. Такой, оба. Ну, в принципе, выиграть их можно. Вот, как бы ветка так не считает. Редко так не У считают. меня дэмэджа внесла так. Вот, кстати, по поводу вообще спортивных занятий, вообще ни для кого не секрет, тут бразильская команда, тот же Фолен там писал в Твиттере, что типа, некоторые поражаются на то, что мы там можем сидеть в 2 часа ночи и давать отличный перформанс в матче, да, в официальном на лане. Но на самом деле мы спортсмены. Вы стремитесь как-то привить своим игрокам необходимость, во-первых, регулярных занятий спортом и, соответственно, какие-то еще дополнительные физнагрузки, что-то такое, чтобы развить в них выносливость. Потому что, да, сидеть за компом тяжело, но к этому можно привыкнуть без каких-то дополнительных моментов. На самом деле нужно понимать, что в целом там сидеть за компом по 12 часов, оно в результате не добавит выносливости. А если вот делать именно такие передышки и в это время там... Как сейчас. Да, вот Баскетбол. позволять ребятам позаниматься чуть спортом, они, во-первых, отвлекаются от компа в целом, ну, то есть чуть-чуть очищают мозг, там, мысли, и в результате садятся играть с нормальным настроением, никто там не устает слишком сильно от КСа в целом. Ну, от физических нагрузок вообще эндорфин вырабатываться должен у нормальных людей, поэтому... Ну и именно для этого мы сделали в доме спортзал. То есть есть возможность, никуда далеко не уходя там, в соседний поселок, просто спуститься на первый этаж и позаниматься чуть-чуть там на велодорожке, побегать. Ну и остались у меня вопросы к тренеру. Так, Николай, свежий воздух. Наконец-то. Наконец-то. Баскетбол за нами. Команда, опять же, как сказал нам менеджер, занимается выбросом негативной энергии. Ну, короче, все через спорт. Расскажи о характерах своих игроков. Начнем мы, наверное, сразу с самого главного, с капитана, потому что капитан — это основа команды. Расскажи о своем взаимодействии с ним и его сильные качества. Его сильное качество, прежде всего, это интеллект. Он реально очень умный парень. Таких мало. Что касается... МСЛ возьми на заметку. Да, мотай на ус. Из негативных качеств это просто в силу своей молодости, неопытности. Он свои силы не умеет правильно анализировать и считает, что он хуже, чем он есть на самом деле. И это как бы и плюс, и минус. Если так вкратце. Зажигалка в команде. Это бандура, да. Это бандурка. Да. Ну, здесь... Главный тусовщик Да. СНГ. Здесь никто не сомневался вообще, что это он. Перейдем, наверное, сразу же к Самдайонгу, потому что он присоединился как бы к вашему составу относительно недавно. Можно сказать, что относительно недавно, но за предельно короткий период, с виду по результатам, он вписался в коллектив. Вы взяли слот на мажор, вы уступили в финале только вот на миноре Hellraisers. И то для большинства из сообщества людей это поражение как-то, оно даже было, знаешь, со стороны комьюнити предсказуемо, но в игре были моменты, которые давали понять, что вот еще раз Hellraisers ошибутся и их ждет бабах. Ну, скорее, мы там сами ошибались, да. Но что касается Виктора, я могу сказать, что он по своим качествам, по набору качеств, он вообще уникальный человек для СНГ. Потому что он, во-первых, молодой, во-вторых, целеустремленный, в-третьих, он слушается и обучаем. То есть он сдержанный. Он сдержанный, да. У него есть, конечно, проскальзывает в силу там неопытности. И, по сути, это же первая большая команда у него, да. Ему не с чем сравнивать, он не знает, как другие бывает. И какие-то вещи там иногда мелькают, но что мы там быстро очень фиксим. Но еще до Team Spirit вы были знакомы. Я с ним знаком год, чуть больше. И когда с ним познакомился, я сразу сказал, что в перспективе это, возможно,
ну, реально тир-1 игрок, как бы, да, ему нужно просто чуть поработать, и с ним поработать, ему там помочь какие-то вещи зафиксануть, как бы, и вообще вопросов не будет. Так и получилось, что когда у нас возникла проблема в составе, да, а с Витей я продолжал общаться уже, когда стал тренером вновь в Team Spirit, и нам нужен был человек, мы его сразу позвали, он за 2 дня влился, и никаких проблем с ним не было. Он предельно мотивированный, вот и это редкое качество для игроков, да, что человек просто мотивирует сам себя, мотивируется от там, других людей, там, от моих каких-то, может быть, там... Причем постоянно готов учиться чему-то новому. Да, да, он открыт для, как бы, все как губка впитывает очень быстро, и это сильно, как бы, бустит постоянно. Ему есть на чем прибавлять, как бы, огромную там еще работы, плац есть, но на данный момент, как бы, я очень доволен. И недоволен одновременно, потому что считаю, что все равно он может лучше быть. АВП. Начнем с того, что такое вообще АВП, какой импакт он вносит в игру. Ты играешь снайперской винтовкой. Знакомо, да. Знакомый. Как ты себя настраиваешь, скажем так, перед тренировкой? Например, ты начал играть, но у тебя не получается. Вот как ты меняешь себя для того, чтобы у тебя начало получаться? Потому что АВП — это очень важный девайс. Нет сильных команд, у которых нет сильного снайпера. От снайпера порой зависит очень многое. Ну, у нас, слава богу, очень сильная такая командная игра, поэтому даже если у меня что-то будет не получаться, я в голове буду себе говорить, я должен хотя бы выполнять свою задачу. Это попадать в гранаты, давать размены и не умирать там от аркады, на open фраги на себе не давать. Угу. И поэтому с этими задачами справиться не так уж и сложно. Мало когда бывает, что это не получается. Знаешь, вот у каждого игрока есть кумиры. Я понимаю, что когда ты профессиональный игрок, у тебя не должно быть каких-то сверхавторитетов, но кто из, например, топ-команд и снайперов по стилю тебе больше всего именно импонирует? Ну, это нет кумиров. Я просто беру от всех по чуть-чуть, пытаюсь понять, как, ну, я уже знаю, какой у меня стиль, чтобы просто закрепить его. Чтобы снайперская винтовка работала в вашей команде на все 100%, много работать должны делать твои тиммейты, чтобы ты мог раскрыть себя. Или ты должен, наоборот, делать это для тиммейтов. Например, энтри-фраг, все выдохнули, затащили раунд. Ну, мы раньше только играли, что тиммейты на меня, я пытаюсь убивать. Сейчас у нас все тоже комбинировано. Там из 15 раундов я там, может, 2-3 попрошу что-то сделать для меня. Кто помимо тебя может взять АВП? Сдю, сам Даянг иногда, Витя. И кроме тренера. Витя может взять, Сотфик там иногда может тоже расфаниться. Насколько непрост давкост? Очень непросто, как любой авик, как любой снайпер со своими тараканами в голове. И по большому счету его потенциал позволяет ему даже сейчас быть там лучшим снайпером мира, СНГ уж точно. И весь вопрос только в том, чтобы он сам с собой пришел в какой-то консенсус. Вот, и понял, что надо делать, чтобы побеждать. Потому что он может в соло как бы любую игру, в принципе, вытянуть, выиграть. Ну, если получается. Если получится, мы изменили очень сильно в его игре, как бы встроили его там механизмы, которые там стратегические всякие. Естественно, у него стало меньше там плацдарма для свободы какого-то, то есть для каких-то импровизаций. Но тем не менее, это не говорит о том, что он не может нас керрить, как бы, и не может просто возглавлять на нашу команду, как бы, как фрагер, там, да, как человек, который максимальный импакт выносит. Ну да, сегодня он сказал, что он очень многое поменял в своей снайперской игре, начиная с того, что он отказался от суперагрессивного стиля и уже все больше и больше он полагается на команду. Да, это почему произошло, извини, что перебиваю, просто в свое время там Valve сделал апдейт определенный, и многие снайперы, которые очень агрессивно играли, там, и славились, там, типа GV и так далее, вот этими пиками, как бы, у них это перестало получаться, потому что немножко механика поменялась. Соответственно, надо адаптироваться все время. Это Counter-Strike требует, чтобы ты все время развивался. Как бы. Если ты перестаешь развиваться, ты быстренько там отстаешь от... Да, ты должен подстраиваться, ну и Давкос с этими задачами справляется. Справляется, да. Он реально сказал, что он стал играть больше на команду, но команда стала играть больше на него, и от этого его как бы импакт в раундах, да, особенно в важных каких-то критических моментах, он вырастает, он с ним справляется. Да. Ну, еще раз вернемся к Бандурке, помимо того, что он тусовщик, какой он в игре, внутри игры, потому что многие могут о нем подумать немного неправильно, но хотелось бы узнать именно
Что из себя представляет изнутри Дима Бандурка как игрок? Человек, который ставит себе цель, программу какую-то, прям на начале раунда, да, то есть идет кол, он понимает свою задачу, идет ее делать. И его вообще очень тяжело с этого пути сдвинуть. И опять же, это тоже и плюс, и минус, как бы, что он такой. Я просто и команду строим, и мы делаем так, чтобы из игроков вот самые лучшие качества максимально эффективно использовать, и самые негативные, наоборот, убирать. Поэтому, когда по ролям распределяешь там какие-то стап, ставишь, что игроки должны оказаться каждый в удобной для себя как бы стезе. И он себя комфортно чувствует именно в той роли. То есть он, поэтому я его называю, там, да, как это зажигалка, он постоянно как двигатель, как локомотив вот этих всех наших. То есть, если команда чуть-чуть расстраивается, что делает Дима? Зачастую может просто сделать там 3 головы, 4 там за раунд. И... Был такой, поставить паузу, рассказать анекдот. От его? Или про него? Или про него, или от него. Историю какую-нибудь про него. Ну да, мы практикуем там такие вещи. Так, ну и к самому, наверное, интересному игроку подходим. Это Колди. Колди показал себя еще до Team Spirit. Еще до Team Spirit он себя зарекомендовал как отличный игрок. Давай так тоже. Я с Пашей 3 сентября будет как 3 года знаком лично, да. И он играл в команде Феноменона, которую еще мало кто знал. И как бы я лично там принимал участие в том, чтобы он развивался. В тот момент, когда произошли замены, он ушел уже будучи сильным аимером в аркаду, по-моему, он играл там с Жером, как раз вот костяком в Веге текущий, да. Джон-то их тренировал, все было неплохо. Потом он вернулся к нам, и все равно самые яркие игры, на мой взгляд, как бы я может, там не совсем объективен, но самые яркие игры он проводил в нашем составе. Он известен-то стал вот в рамках вот этой команды. Да, по большому счету все именно так. Внутри игры, внутриигровых процессов, какую он вообще выполняет роль в игре? То есть он больше помощник сейчас? Он или оплот стабильности. Оплот стабильности. То есть с ним никогда не возникает каких-то нюансов. В силу своего возраста просто и мудрости он умеет все контролировать и доводить все до ума. Кто чаще из игроков ошибается? Все понемножку. Все понемножку. То есть мы же все люди. выигрываем вместе, проигрываем вместе. Ошибается тот, кто ничего не делает. Ну и последний уже вопрос касательно тоже команды. Сейчас вы занимаете 36-ю строчку рейтинга ХЛТВ. На следующий год у вас есть какое-то понимание, на каких позициях вы себя видите? Плох тот солдат, кто не мечтает стать генералом. Если бы мы не хотели быть топ-1 мира, мы бы вообще не играли в эту игру. Что ж, уважаемые зрители, самое интересное, опять же, игровая зона. На самом-то деле все мы знаем, что интересного ничего нету. 5 игроков Counter-Strike активно тренируются под присмотром тренера. Ну и, наверное, это святая святых. Опять же, ребята, кстати, садятся тренироваться очень рано. Сейчас тот самый момент, когда некоторым игрокам мы зададим правильные вопросы, потому что через несколько минут у них будет прак. Ну, начнем мы, опять же, с Колди. Привет! Я тебя буду сейчас очень дерзко отвлекать, поэтому буквально минуты твоего времени. Такой, в общем-то, вопрос. Мы немного поговорили с Сотфиком, он рассказал о том, что он возвращался, вообще вспоминал, что такое Counter-Strike, примерно 5 дней. Ты после отдыха насколько быстро адаптировался к Counter-Strike и как ты оцениваешь сейчас свой уровень игры? В общем, есть над чем работать. Я, в общем, когда начался отпуск, не сразу понял, что отпуск начался, потому что у нас не очень часто. Я первую неделю еще играл, потом я поехал на море, недельку отдохнул, приехал, еще пару дней поотдыхал, буквально уже даже во время отпуска уже начал тренироваться, и, в принципе, мне было несложно влиться, когда все ребята только приезжали, я уже более-менее был в форме. Проблем по стрельбе у тебя сейчас по минимуму, да. Но иногда проскакивает мимо. Да, еще есть такие моменты. Это игра еще такая. Потренироваться, и думаю, будет нормально. Это игра такая, но к мажору ты чувствуешь себя... Надо брать форму по-любому. У меня выбора нет. Это будут 100 твоих процентов? Давай скажем 99,9. 99,9? Хорошо, тогда не будем тебя больше отвлекать. Продолжай наращивать. Давкост. К Давкосту у нас тоже есть один небольшой вопрос. Давкост. Алло, у нас к тебе есть вопрос. Давкост. Не так прост.
самое интересное, опять же, человек, генератор идей, я не знаю, генератор обсуждения, генератор стратегии, генератор всего. У вас во время минора было достаточное количество ошибок, опять же, не только в индивидуальном плане, но и в общем. Как вы сейчас справляетесь с этими проблемами, как вы закрываете эти дыры? Ну, мы смотрим за своими ошибками и стараемся все улучшить по чуть-чуть. Там где-то есть проблемы с коммуникацией, где-то проблемы в самой тактике, там какая-то граната не такая, да. Что-то добавляем, что-то исправляем, и вот так потихонечку закупориваем дырочки наши. Какие карты уже подготовили? Ну, все по чуть-чуть. Все по чуть-чуть, но что-то вы должны уметь играть лучше, что-то не очень хорошо. Конечно, у нас есть лучшие карты, в которых мы более уверены, есть карты, в которых мы менее уверены, но я... Бомба упала. Еще один возле банка. 2. Реклама. Реклама. Банк. Гол грызем его. Гол. Ага. Не прыгай там, Бандур. Окей. Ты когда прыгаешь, Вадиму заслоняешь просто вид. Окей, я на флешке. Монстр был. Один. Я вверх могу, дальше пропушил. Давай. Не надо. Уважаемые зрители, что ж, день на базе команды Team Spirit для меня подошел к концу. Хотелось бы их поблагодарить за то, что они предоставили возможность задать им необходимые вопросы, отснять контент, который, кстати, да, вы смотрите на их канале, но помимо этого что-то еще уйдет и ко мне на канал. Ребята показали, в принципе, хороший, скажем так, уровень подготовки. Мы увидели кое-что из внутренности, сумели поговорить с некоторыми из них. Я очень рад, что ребята были со мной открыты. За это им действительно отдельное спасибо. Респект, конечно же, всему менеджменту Team Spirit, который это все организовал. Ну, а я с вами прощаюсь, потому что, во-первых, холодно, во-вторых, мне пора возвращаться в Киев. И увидимся с вами на матчах, опять же, мажора. Квалификация начнется вот-вот в сентябре. До новых встреч. И подписывайтесь на меня в соцсетях, подписывайтесь на Team Spirit, болейте за наших, это очень важно. И для этого КС-состава этот чемпионат будет, наверное, тоже одним из важных событий не только в их карьере, а в их жизни. Всем пока!